Привет! Вы на канале Вертолет. И сегодня мы будем открывать вот такие машинки. Вот. Так. Вот. Здесь есть 5 машинок. Один Вертолет. Один самолет-истребитель и Вертолет. И танк. Это выхватывать. Так, понятно. Вот здесь сейчас есть колесики. И он Вертолетик желтый. И вот здесь внутри есть столик. И вот еще что-то здесь стоит. Вот теперь мы переходим к танку. У него здесь и вот здесь вот так двигается. А теперь мы вот так сделаем. Вот такой танчик. Можно здесь вот так сделать. Да, вот. И он смешно выглядит вот так. Это будто лодка их мыть, как губка Боб. Вот такой самолет-истребитель. У него есть такой штанник, чтобы стрелять из пушек. И он может делать вот так. Вот так смешно. Да вот он ракета. И у него здесь есть пушки. И все, нету. А теперь переходим к гонке машины. Она вот такая крутая. Она так быстро. И танчик, наверное, так. Танчик еще быстрит. И самолетик быстрый. А теперь смотрите, чего. Вот такая у нас гоночная машина. Здесь что-то есть. Переходим к другой машинке. Переходим к вот этой машинке. Она самая крутая. Здесь. И это крутая. Потому что здесь огонь. А вот здесь 8. И вторая. Вот такая машина, но только здесь она белая. И у нее знаки на капоте. А теперь, смотрите, она такая смешная, это бутовыхая. Она красного цвета. И смотрите, какая у нее надпись. И номер. Надпись у нее написана желтым. И она может, смотрите, что делать. Может осуществить самолет. Ты что ебите? Нет, там люди осуществляют. А теперь переходим к другой машинке. Здесь есть 3 гончие машинки. И вот такая гончая машинка. Вот такой номер синий огонь. А она оранжевая. Она тут не колесит. А еще смотрите, что есть здесь. И можно толкать.
Я не толкать. Отсоединять. Переходим к другой машинке. Она почти какая-то классная. Вот такая машинка. У нее номер. И еще овальная капот. И она зеленая. Стекла почти маленький. Колеса очень крутые. И здесь какой-то номер очень большой. А теперь переходим еще к гоночной машинке. И она вот такая. И в конце видео уже будет Kindle. Смотрите, она тут не улетела в камеру. И у нее вот такой и у нее здесь на капоте 11. И теперь сейчас будем открывать Kindle. Дом-дом-дом, дом-дом-дом, дом-дом, дом-дом, дом, дом-дом, дом-дом-дом-дом. Все неконченный период. А теперь флеширователь. Вот так. Какая картинка. И потом здесь ручка. И здесь у нас у меня такая игрушка, вот я тела попадалась. Помните видео? Вот это, где у меня выпала эта игрушка. Мы открывали Kindle, и там выпала у меня такая игрушка. Вот такая у нас белка. Не будем показывать, потому что она была глубокой. А теперь она будет спать. Посмотрим, какие здесь еще есть навыки. Здесь есть. Я думала, что у меня выпадет вот это. Она не выпала. Питай, наконец. Ну, скоро выпадет, наверное. Герой. Доим. Там видео у меня закончилось. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Всем пока!